что это? Картина, буквы, штрихи простые, вообще, что это из себя представляет, как называется? Это называется современная эротическая каллиграфия. Каждый отрезок представляет собой букву, и это скомпонуется в текст какой-либо. Ну, надо это сделать так, чтобы этого текста в глаза он не бросался, а получалась именно картина. Ну, вот, 6 часов работы. Дома все стены расписаны уже. Это абсолютно непопулярно, и нет в этом конкуренции. Ты можешь добиться большого успеха очень быстро. И потому что это очень дорого. Допустим, если бы я прям был мастером, и такое полотно может стоить до 200 тысяч гривен. Меня лично вдохновляет. По краслам пас, допустим, самый знаменитый каллиграф в России и в общем во всем мире. В Украине я знаю только трех людей, которые этим занимаются. Мастер классов по литерингу, каллиграфии, любой, даже обыкновенным плоским пером. Этого у нас абсолютно не развито. Они по факту не заинтересованы никаким либо делом. Если показать им, что есть такое, и этим можно заниматься, и абсолютно каждый это может сделать, то в этом будет они заинтересованы. Пришли, увидели, знают, что это и как это делается. Кто-то может вообще сам захочет сделать такие фестивали, либо какие-либо мероприятия. Просто надо показывать то, что такое есть у нас, и чтобы они с этим были как-либо ознакомлены. Заняться тем, что тебе нравится. Не обязательно оно должно приносить какой-то доход и вообще кормить чтобы по факту тебе нравилось и все. Надо добиться чего-то в определенном деле. Кто-то рисует, допустим, такое, надо рисовать, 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 и оно в каком-то степени получится. Кто-то делает музыку, кто-то графический дизайн. Надо потому, что оно сразу не приносит доход, и не, не кормит. Надо этим заниматься и становиться профессионалом в этом деле.